осужденные Сенцов и Кольченко Разъясняю вам, что приговором Северо-Кавказского окружного военного суда вы осуждены. Вам назначены наказания. Сенцову окончательно совокупности преступлений путем частичного сложения назначенного наказания в виде лишения свободы на срок 20 лет исполнения колонии с другой режимом. Точно до окончательного назначенного наказания. В соответствии с частью действия 69-й совокупности преступлений путем частичного сложения вы имеете право обжаловать в течение 10 суток с момента получения копии приговора. Копия приговора будет вам получена в следственном заряде. Разъясняю вам, что вы также имеете право ознакомиться с протоколом судебного заседания и понять на него, отдать на руку свои замечания. Понятный для осужденного приговор суда и срок его обжалования.

Малыш, да, не равен. Вот окно, пережили открытые переноски. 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 Вот окно, пережили открытые переноски.

Господин адвокат, чуть So we just do.